Jeesus on Herra lausui. Слава Господу! Аллилуйя! Аллилуйя! Ehkä Suomessa voi olla vähän erilaista tämä. Может, в Финляндии по-другому проводят собрания у них. Мы ollaan kokoontuneet Herran Jeesuksen Kristuksen. Но мы собрались здесь во имя Господа Иисуса Христа. Me nostaa kaikki ylös ja pyydetään Jumalan siunausta. И мы будем встанем и будем просить Божьего благословения. Аллилуйя! Kiitos Herra Jeesus, спасибо Господу Иисусу Христу, что Ты такой же вчера, сегодня и всегда. Herra, me kiitämme sinua, Господь, мы благодарим Тебя и просим, благослови нас. Иисус, me uskomme täydellisesti siihen 100% Твою работу, minkä sinä teet puolestamme kohdalla. Какие Ты сделал из-за нас на Голгофе. Ja sillä perustalla me nyt pyydämme. И на этом основании мы просим. Siunaa jokainen, joka on tullut tänne kokoukseen. Благослови все, которые пришли на собрание. Anna jokaisen saada se, mitä hän sydämessään и haluaa. И каждому дай получить то, что у него есть на сердце. Herra, kuka haluaa parantumista. Господь, если кто-то желание исцеления, то Господь, дай ему это. Oli mitä tahansa muuta. Пусть что угодно другое. Herra, siunaa nämä todistukset täällä. Ja jokainen, joka täällä on. И каждого, который здесь находится. Pyydämme sitä Jeesuksen nimessä. Мы тебя просим во имя Иисуса. Herra, ole ylistetty. И Господь, будь благодарен. Halleluja, glory, halleluja, praise, glory, miracle, halleluja. Kiitos ihmeistä. Спасибо за чудеса тебе. Садитесь, пожалуйста. Istukaa, olkaa hyvä.
Meillä on tänään historiallinen lauantai sinänsä. У нас сегодня историческая суббота. Koska vaikka meillä ei ole vielä se ihan valmista. Хотя у нас ещё не совсем готово. Kirkko siellä Монрепоossa. Церковь Монрепо. Me tänään kuitenkin pidämme siellä rukouskokouksen. Сегодня мы там проведём молитвенное собрание. Ja sitten Tamarakin on halunnut jo alkaa lasten kokoukset siellä. И я слышал, что Тамара хочет проводить там детские собрания. Ja se on hyvä. И это хорошо. Otsin harrastus. No oikein hyvä. Niin. Ai on niin. Se voi käydä tässä Koska mehän ei olla, me ollaan vähän laiminlyöty lapsia. Потому что мы же всегда относимся хорошо к детям. Lapsille pitäisi olla sellaista omia kokouksia. И детям надо проводить свои собрания. Että isät ja äidit voi sitten tuoda. Чтобы отцы и матери могли приводить. Но nyt jos täällä on joku sellainen. Но теперь, если здесь в зале кто-нибудь такие. Joka ei vielä elä Jumalan yhtä. Кто не живет еще с Богом. Että ole pelastunut. И еще не спасенный. Niin tänään. Это сегодня. Aivan varmasti. Сегодня точно. Jeesus Kristus pelastaa sinut. Jeesus Kristus спасет тебя. Ja antaa sinulle pyhän hengen. И даст тебе Духа Святого. Kaikki synnit anteeksi. И все грехи прощены тебе Богом. Ihan kaikki sen elämän. И даст вечную жизнь. Jos tahdot. Если ты этого желаешь. Jos tahdot. Если желаешь. Hän kysyy sinulta. Я только спрашиваю Uskotko тебя. Sinä? Веришь ли ты? Hän on valmis. Он всегда готов. Hän rakastaa sinua. Он любит тебя. Enemmän kuin oma isä tai äiti. Больше, чем твои отец и мать тебя. И hän rakastaa sinua niin paljon. И он любит тебя сильно. Ja niin paljon Jumala rakasti sinua. И так сильно Бог любил тебя. Että hän antoi что Jeesuksen Kristuksen. Иисуса Христа. Ainokaisen poikansa. Единственного сына. Sinun edestäsi. Из-за тебя. Hänet taulittiin ristille. Его пригвоздили кресту. Ja hän kuoli. И он умер. Vaikka hän ei tehnyt mitään väärin. Хотя он не делал никаких грехов и неправильностей. Mutta häntä rangaistiin meidän syntymme. Но его наказали из-за наших грехов. Ja sen perusteella, mitä Jeesus Kristus И на этом основании, как Иисус Христос умер. Ja hänen kauttaan me olemme synteen anteeksi. Через него мы получаем прощение грехов. Ja hänen haaveensa kautta me olemme paranneet. И через его раны мы исцелены. Meillä Suomessa on aina joka vuosi sellainen sota-invaliidien keräys. У нас всегда в Финляндии каждый год собираются инвалиды войны. Jotka sodassa haavoittuneet. Которые были ранены на войне. Sotilaat sitten keräämästä omilta näin rahaa. Я видел один раз дверей. Nyt meillä on sellaisia julisteita, tällaisia julisteita kaduilla. И теперь у нас на улице такие есть как бы реклама. Sitten siinä saa sotilaskypärä ja И там такая каска военная. Side harsoa kääritty siihen ympärille. И она обернута какой-нибудь. Ja silloin saa punainen risti. И там красный крест такой. Ja sitten siinä lukee vapautemme hinta. И там написано цена освобождения. Se tarkoittaa sitä, että suomalaisten vapauden hinta. Se там значит, что это цена того, что освободили Финляндию. И mä ajattelen, siinä voisi aivan hyvin olla toisenlainen kuva. И я думаю, что там должна, может быть, и другая фотография. Voisi olla kuva, jossa Jeesus Kristus on ristiinnaulittu. Может быть, такая, как пригвоздили Иисуса Христа крестом. Ja siinä voisi lukea sitten. И там надо бы прочитать такое. Vapautemme hinta. Что цена освобождения. Tai terveytemme hinta. Или цена здоровья нашего. Meidän taivasosuutemme hinta. Или цена того, что мы можем попасть в небо. Slava Gospodu. Slava Gospodu, kunnia Herralle. Ja kaikissa aina sama kuva. И везде должно быть одинаково. Jeesus Kristus. Иисус Христос. Ristiinnaulittuna. Прикрещённый кресту. Hän on se hinta. Он это всё есть. Jolla meidät ostettiin. И эта цена, которая нас выкупила. Ja jonka haavojen kautta me saamme parantua. И через которую раны мы исцелены. Kokouksen lopussa me rukoillaan rukous. В конце собрания мы будем опять молиться вот за эти нужды, которые здесь положены. Siinä on jälleen kolme pyyntöä, siis tällaista liinaa Suomesta. Там есть из Финляндии прислано три просьбы. Ja siinä yhdessä kirjeessä on pyyntö silmien puolesta. И в одном письме там просили молиться за глаза. Tämä sisko oli aikaisemmin jo parantunut polvista. Että sestra уже раньше исцелилась от колена, колено. Hän oli saanut täältä rukousliinan viippurista. Потому что она получила салфетку из Выборга. Слава Господу. Кунья Херралле. Слава Господу. Кунья Херралле. On mukava kuulla tällaisia asioita. Очень приятно слышать такое. Kiitos, olkoon Herran pyhä nimi. И там будет святое имя. Jumala, hyvä Jumala.
Бог благой Бог. Ja Jumala on tämän päivän Jumala. И он сегодняшний Бог. Hän ei ole vain menneisyyden. Это не то, что прошедшее время. Tai tulevaisuuden. Или будущее. Vaan Jumala on tämän päivän Бог Jumala. Сегодняшний Бог. Tänään me voimme elää Jumalan. Сегодня мы можем жить Богом. Tänään me voimme kuulla Jumalan. Сегодня мы можем слышать Бога. Tänään me saamme rukousvastauksen. И сегодня мы получим ответы на молитвы. Tänään me voimme parantua. Сегодня мы можем исцелиться. Koska Raamattu sanoo näin. Так как Библия говорит так. Eilen on mennyt. Что вчерашнее прошло. Huomisesta en tiedä. О завтрашнем мы не знаем. Mutta tänään auttaa Herra. Но сегодня поможет Господь. Amen. Amen. Herra Jeesus Kristus on sama tänään. Господь Иисус Христос сегодня такой же. Siis ei vain huomenna. Не только завтра. Tai ei vain joskus silloin. И не только когда-нибудь или было ли будет. Vaan tänään. А сегодня. Слава Господу. Кунья Herra. Halleluja. Halleluja. Kiitos Pyhä Henki. Спасибо Духу Святому. Onko täällä sitä rouva, joka oli viime lauantaina? Если здесь такая госпожа, которая была здесь на сцене прошлую субботу, мы молились за нее. Jolla ei niin paljon niitä sairauksia. У которой было очень много болезней. Hetkinen. Если она здесь. Ei taida olla juuri sitä, mä sanon, että voit sitten tulla. Herra kosketti häntä voimakkaasti. Бог коснулся ее силой. Ну что, варман парень, что я тулла тогда. Ей тарве. Она, наверное, исцелилась в прошлый раз, теперь уже не надо приходить. Не обязательно думать. Joo, sitten täytyy rukoilla Herra, että jätä vähän sairaaksi, että niin tulee kokouksiin. Надо молиться за то, что которые исцелятся, чтобы опять приходили на собрание. No, tää oli valeikki. Kyllä Herra haluaa parantaa jokaisen. Господь желает исцелить каждого. Koska hän on Jumala. Так как он есть Бог. Ja hän on rakkaus. И он есть любовь. Mutta ennen kaikkea hän haluaa, että ihminen saisi ihan kaikissa neuvoja. No прежде всего он желает, чтобы человек получил вечную жизнь. Mutta nyt varmaan suomalaisiakin haluttaisi kuulla. И теперь бы, наверное, финны хотели бы услышать, mitä Jumala on tehnyt täällä Viborgissa. Какие чудеса Бог творит здесь в Выборге. Sen tähden. И поэтому. Onko se Volodya täällä? Volodya здесь. No, Volodya tulee myöhemmin. Наверное, Volodya позднее придет. Ja voitaisiin ottaa joku sellainen, joka on, sanotaan nyt tämän kuukauden sisällä. Можно выйти кто-нибудь свидетельствовать в течение месяца. Kokenut jotain Jumalan ihmettä. Что-нибудь почувствовал Божьи чудеса. Mutta ei mitään hirveän pitkiä sitten. No, только не очень длинное свидетельствование. Käytäkö te sairaalassa? Она ходит в больницу. Добрый вечер, братья и сестры. Хива, это Слава Господу Богу, что Господь нам дает возможность. Кунья Герра, вы сидите, она там не висела, что мы тоже там это сам Господу за все. Китос Герра, кайф, что это она там. На всех путях наших. Она там или как его теле. И он охраняет нас везде, куда бы мы ни вошли. Да, это ласка, как полностью там это все же висела. Слава Отцу и Сыну и Святому. Кунья Герра, кунья Герра, я сегодня хочу засвидетельствовать. Я меня хочу тотистать. Как Господь сделал чудеса в среду, через мою руку, через мои руки, и также руки мужа. Мы ездили перекапывать картофель на поле. И вот едет Кондратьевский автобус, мы сидели туда. И знаете, в этом автобусе ехал молодой человек, у него настолько, видимо, он больной был, что он прыгал вот так. Että hän tuolla tavalla tarvittiin. Ja hän ei ole kukaan mennyt vierellä istumaan, vaikka ei ollut missä istua muualla. Viime keskiviikolla me käytiin siellä myös lähtien häntä. И женщины говорят, а он часто ездит на автобусе в Ленинград, в больницу. И он от самого великого поселка, да, железнодорожного вокзала, вот трясся так, прыгал, у него видимо приступ эпилепсии. Hänellä on joku sellainen kaatumatalo. Ja me emme voi mennä lähelle häntä. Me rukoilimme siellä kaukana hänestä. Mutta Herra ei kosketaan häntä. Mutta tänä viikkona, kun lähdin taas, mentiin hänen vierelle. Mutta Jeesus istuu naisiin ja hän sanoi, että me pelkään hänen vierelle istua, koska hän potkii siinä ja hän ei voi rauhassa istua.
Ja tulee paljon synkiä suusta. Minä sanoin, että Herra, minulla on sääli tuollaista ihmistä, joka nyt paljon vaivautuu. Ja minä näen häntä toisen kerran päivänä. Minä nousin, menin hänen vierelle. Ja sanoin, että Jeesuksen nimessä. Tämä ne kaikki pahan henkeä voima hänestä tästä nuorosta. Знаете, он вот так, глаза большие, сделал на меня, я и я руки положила ему на плечи, прижала его к стенке, и Бог, Господь его успокоил. Я Herra, я его спрашиваю, ja minä kysyn häneltä, вы верите, что вас Господь sinä сейчас uskot, että sinua parantaa, Herra. Он смотрит на меня, ничего не говорит. Я говорю, вы откуда едете? Я говорю, мистер, сюда тулет. Я когда еду, всегда книжечку какую-нибудь держу в кармане. Я там начала сама, давай примем Иисуса Христа в свое сердце. Он за такие большие на меня сделал. Он такие большие на меня сделал. Это он опять не отвечает ничего. Я отвернула молитву о спасении. Я почитаю молитву, а я буду молиться за вас. Руководство, я меня рукой молитву, он начал читать про себя. Я возложила руку, одну на голову, вторую на плечо, встанет, молится. И знаете, он весь от этого приступа мокрый, как будто тот испарит. У него не только там рубашка свита, даже куртка вся мокрая. Kun me rukoiltiin puolella tuntia, niin hän sai rauhoittua ja itseään tarkoittaa. Ja tänään hän pyytänyt, että tulee tänne kokoukseen ja pelastukokouksesta. Niin emme tiedä, että missä hän on nyt tänne Pietariin. Mutta hän lupasi, että hän tulee tänne ja tulee kokoukseen. Ja oli hyvä nähdä ihmeitä, Jumalan ihmeitä. Koska hän siinä hetkessä, siinä 30 minuutin aikana, hän parantui. Я вот читайте молитву о исцелении. И Господь вам уже сделал естественное чудо. Воскресенье уже отошел. И вы когда поверите, примите вот собочество через эту молитву Иисуса Христа, и вас Господь совсем исцелит. И вы не будете страдать этой мучительной болезни. Слава Господу, слава, слава. Знаете, так приятно было видеть этого молодого человека, что весь от Бога даже удивился, что у него прошел этот приступ. А я уже два раза видела его статью. Меня он aikaisemmin kaksi kertaa нахан sellaisessa. Он же sellaisessa kunnossa, että hän ei ole mitään. Он не знал, что делать. Hän ei tiedä, mitä tehdä sellainen, että hän ei ole. Mutta kunnia Herra, vähän paremmin. Kunnia Herra, kunnia Herra. Ja vielä Tamara Vasilin kanssa mä olen käynyt tuolla sotilassairaalalla. Yksi kerta me käytiin sinne Viikilana, oli Andri Ivanovicheli ja oli Keijonien kanssa. Ja siellä 60 henkilöä otettiin vastaan Jeesus. Ja meillä oli mielenkiintoista katsoa siihen, koska he edelleen otti vastaan Jeesus. Ja millaiset ihmeellä tapahtui siellä. Ja viime sunnuntaina me taas käytiin. Ja huomenakin mennään me kerralla Jumalan sanaa. Ja sotilaathan kuuntelee siellä oikein mielenkiintoisesti. Ja viime sunnuntaina sinne pelastukseen tuli paljon ihmisiä. Воинской части, он лежал там, в этом госпитале. И он не разрешил больше нам ходить. И вот господи командой пришли, а видимо, был в отпуске. Ja нет, когда мне лобал, мы пääsemme taas sinne. И он разрешил нам ходить. Ja sanottiin, että saattu on vapaasti ja jotain kokouksia. Он запретил. Вот осталась там литература, на две литературы. Ja meillä jäi siinä paljon kirjallisuutta. Потому что нам больше не дали. Ja kunnia Herralle siitä, että hän on meidän kanssa aina. Дай я не пойду, я всегда литературу.
Kirjaa, ja jos me lähdemme, niin meillä on aina taskossa jotain kirjoja, pikkukirjoja. Ja jos me kuulemme millään antaisi, minulla myös on mukana. Ja minä kerron Jeesuksesta Kristuksesta. Ja hän tekee ihmeitä, ja me pyydämme, hän tekee ihmeitä. Kunnia Isälle, Pojalle ja Pyhälle Henkelle. Ja kunnia sitä, että hän antaa meille Pyhän Henkelle. Sen kautta Jeesuksen kautta. Ja meidän käsen kautta. Herra tekee ihmeitä. Alleluja, alleluja. Slava Gospodu. Kunnia Herralle. Kiitos Jumalalle. Спасибо Богу. Bussissa on hyvä rukoilla ihmisten puolesta. В автобусе хорошо молиться за людей. Tietenkin mukavampi rukoilla kokouksessa. No, лучше, конечно, собрание молиться. Mutta Jumala on kaikkialla. No, Бог везде. Ihminen, joka rakastaa Herraa. И человек, который любит Господа. Ja tulee sääli ihmisiä, näkee kärsivät. И если жалко других людей, он видит это. Jeesus, hän sanoi meille näin. Jeesus сказал нам так. Parantakaa sairaan. Исцеляйте больных. Parantakaa sairaan. Исцеляйте больных. Siis mehän emme sitä tee. Это не мы делаем. Mutta koska Jeesus Kristus on meissä. Но если Господь Иисус Христос нас. Jokaisessa. Каждом. Slava Gospodu. Kunnia Herralle. On mukava kuulla. И очень приятно слышать. Kuinka eri ihmiset täällä. Как разные люди здесь. Vaikka he ovat saarnaajia. Хотя они не проповедники. Eikä heillä oikeastaan saattaa olla mitään erikoista tehtävää. Хотя у них нет никаких особых задач. Kuitenkin he kertovat, kuinka Jeesus toimii heidän kanssaan. Все равно они рассказывают, как Иисус действует через них. Siitä minä iloitsen. От этого я веселюсь. Слава Господу. Kunnia Herralle. Alleluja. Alleluja. Mooses sanoi näin. И Моисей сказал так. Oispa koko Herran kansa profeettoja. Если бы были все народности пророками. Että Herra antaisi henkensä heille. Чтобы Господь отдал духа им. Slava Gospodu. Kunnia Herralle. Kiitos Herra. Спасибо Господу. Ja oliko vielä muita? И если другие еще? Ja sitten ei pitkiä todistuksia. Не очень длинное свидетельство. Мир Божьему, братья и сестры во Христе. Jumala rauhaa siis kotivälillä Kristuksessa. Хочу поделиться с вами большой радостью. Minä haluaisin kertoa teille sellaisia iloisia. О том, что Господь делает такие великие чудеса. Millaisia ihmeitä tekee Herra. Что действительно Он воскресает уже мертвых. Слава Господу. Herättää kuolleita. Об этом чуде хочу рассказать. Ja siitä haluan ihmeestä kertoa tänään. Сейчас и теперь. Nyt ja tässä. У меня долго не было здесь. Minua ei ollut kauan aikaa täällä. В общем, было много проблем. Oli kaikenlaisia ongelmia paljon. Но и в это время тоже случались большие чудеса. Mutta siihen aikaan tapahtuivat kaikenlaisia ihmeitä. И когда Господь не оставляет меня, я не оставляю. Ja ei koskaan Herra heitä minua, enkä minä Herraa. Я ехала в отпуск. Minä menin lomalle. Значит, и мы сели с сыном в электричку. Ja me menin pojan kanssa sähköjunaan. А нашла она по направлению должна была идти в Светогорск. Sen olisi tämän mennyt tuonne Светогорскiin. Ну, значит, сидим с ним, едем. Me istumme siinä ja kulkimme. И потом смотрю, что тут не такая дорога, куда мы едем. Ja me katsomme, että tiehän ei ole sitä, minne mitään pitäisi mennä. Ну, стали спрашивать у людей. Me alkoimme kysyä ihmisiltä. Они сказали, что вы не туда поехали, вы сели на поезд. Mutta meidän sanottiin, että te menette toiseen suuntaan. Который идет в Энсельвару. Se menee Энсельвару. Я говорю, вот это да. Меня сказали, что se on nyt. Время-то уже позднее было. Он on myöhä aika jo. Ну, они нам сказали, что давайте выходите в Каменогорске. Meidän sanottiin, että menette Каменогорскissa pois. Пересадка. И сели на второй юнан. В это время мы вышли, значит, по восьмому зону. Мы стоим, ничего не знаем, когда поезд пойдет. И вдруг подходит женщина, мужчина. Я и маленький мальчик. Я И я не обратила внимания сначала, что на ней черное платье. Я меня нужно понимать, что это она была тумма ленинки. А потом, когда разговаривали про детишек там, они бегали стали. Ну, она мне рассказала, что у нее случилось большое горе, сегодня у нее умер сын. Это она была кувалит, она двойка. Она потеряла сына. Hän katsoi pojankana. Значит, он скончался дома. Hän oli kuollut kotona. От сердечного приступа. Sydänhalvauksesta. Ему 39 лет было. 39 vuotta hänellä oli. Каково было его состояние, понять, конечно, все могут здесь. Ja jokainen ymmärtää, millainen tunte hänellä oli. И вот так вот слово за слово разговор за разговор. Ja siitä, kun sanasta kiinni, meni eteen se puhe.
И сразу стали говорить о Господе Боге, она сказала, что она очень верит в Бога вообще. Вся семья верующая у нее. Kaikki ovat uskovia perheessä. И вот тогда, значит, это, мы, вместе с нами она поехала в Светогорск, она живет там. Meidän kanssahan meni Svetogorskin, hän asuu siellä. А сына живет в Каменогорске. Ja hänen poika asuu siellä Каменогорскissa. И вот всю дорогу мы разговаривали. Ja koko tien hän meni siinä puhelin. И затем, значит, договорились с ней встретиться, что я приду к ней. Ja sanottiin, että me tavataan vielä. Так и получилось. Koska niin tapahtui siinä. Три раза я у них там была дома. Ja kolme kertaa minä olin heillä kotona. У нее есть внучка, которая уже 18 лет, она вышла замуж и должна была... Ja hänen tyttö, sillä 18 vuotta hän meni naimisiin. Вот уже через месяц должна была родить ребеночка. Ja hänen tytölle pitää syntynyt kuukauden päästä lapsi. И понимаете, какое было состояние у внучки, у бабушки, которая год назад перенесла инфаркт. Ja ne oli sairaata, mummot ja kaikki oli sairaata. Ja ne itki kovasti siitä pojasta. Satana tam poigral, хорошо. Ja saatanhan vaikutti heissä. No slava Господу. Mutta kunnia Herralle. Наступило облегчение. He rukoiltiin ja tuli helpotus. Они приняли спасение, Господи. Ja he pelastu. И попросили приехать на похороны к ним. Ja pyytettiin tulemaan, että хотя мне уже надо было ехать домой, но я говорю, хорошо, приеду. И она очень переживала, эта женщина, о том, что она не выдержит всего этого. Ja hän kovasti itki siitä, hän sanoi, että minä voi kestää sitten niitä hautajaisia. Ei уже 68 лет. Hän oli 68 vuotta. И она очень боялась, у нее плохое сердце. Hän oli huonossa sydän. Но слава Господу. Mutta kunnia Herralle siitä. Состоялись эти похороны, проводы, последний путь. Että häntä havaittiin sitä poikaa sinne. Ну, значит, когда, значит, приехала машина и этого человека вынесли на улицу, ja он лежал арбуса, ja hän poika. Значит, его жена очень, тоже у нее приступ сильный был. Ja vaimo kovasti itki siinä. Вот, значит, внучка, вот жена и бабушка, вот эти все три. Me kaikki oltiin kolme siinä, äiti ja pikkupoika. Все были очень тяжелым таком находились состоянии. Но перед этим они очень здорово держались, и Господь все равно уже помогал им. Mutta Herra vaikutti heissä ja he kovasti kesti sitä. Но оказывается, что там в этой же семье происходит действие дьявола, и поэтому в этом, в Каменогорске уже, вы знаете, пришлось бороться и там, и тут, и слава Богу. Ja hän sanoi, että siinä perheessä myös vaikuttaja pahalainen, niin oli päässyt sinne. Перед тем, как поехать в Каменогорск на похороны, вечером я начала молиться очень сильно. Ja Марина рукой иллала, рукой ленен, sitten kun lähti sinne hautajaisiin. И утром тоже, и утром тоже обязательно. И слава Господу, была тяжелая борьба. Но слава Богу, что все прошло хорошо. Oli kova siellä, sota sellainen paholaisen välillä. А вот это чудо, которое я хочу рассказать. Ja siitä mä haluan ihmeestä kertoa just. Она все просила, эта женщина, Господь, возьми меня к себе, почему ты не взял меня, почему ты отправил туда сына к себе. Että Herra, että minua itse luoksi, miksi otit tuon pojan? Она была не права, должна была так говорить, конечно. Но дьявол тут как тут, он все время подкрадывается. Siinä oli paholainen, hänhän kertoi, mitä puhua. И вы знаете, вдруг, значит, через уже полчаса там просидела она все около гроба, плакала и поговорила. Ja se и вы знаете, вдруг она упала так вот в гроб ничком, и все, тишина. Ja hän putosi siihen arkun päälle, siitä ei ikään hän sun enää henkeä mitään. Быстренько подняли ее из гроба. Me kaikki nostettiin häntä sitten naissa sen arkun päältä. Я увидела, что начинается остановка сердца происходить, потому что... Ja minä huomaan, että hänellä kohta pysähtyy sydän. Руки холодные, синие губы. Kädet kylmät ja siniset huulet. Нет пульса, ничего нет, сердце уже не работает вообще. Ei mitään, mikä on toimen enää. И у нее, значит, муж был рядом, он говорит, ой, у нее руки холодные, ой, скорую быстрее. Minä hänellä on vaimolla kädet kylmät jo. Они вызвали, конечно, скорую, но kutsut, амбуланси. Никто бы здесь не помог, как Господь Иисус Христос. Mutta siinä, jos я сам Herra. Начала, я крепко ее обняла, и мне было уже все равно, что скажут там люди, которые minä там стояли. Minä olen рукоилла hänen puolesta. Minusta oli sama, mitä ne puhuvat toiset, kuka on siinä ulkona. Начала выгонять сатану дьявола. Minä olen poista hänestä ajaa pois huonoja henkiä. И вот, значит, через три раза после трех, в общем, три молитвы прошло сильно, ja очень молитвы. Я помню, когда меня рукоилли. Ну, в общем, слава Господу, она ожила. Вот так он не ожидал себя, что нам были парами. Слава Иисусу! Он не ожидал. И знаете, когда скорая приехала, она уже была в себе, она уже отошла. И после того, как амбулансы были, они ханали ее. У нее как электрошок, она дергала ее, как вот, когда выходят люди из состояния смерти. Sellainen on justi hänestä, niin kuin se kuollut henkilöksi poistamista. Я просто закричала, аллилуйя, слава Господу!
Ja minä huusin kovasti, että halleluja kunnia Herralle. Что Господь вернул мне жизнь, слава Богу. Että hän palasi Herran hänelle elämään. Вот как нечто стало бывает. И вот здесь теперь я поняла, что он проверял меня на веру, потому что на веру проверял, я знаю это. Он действительно дал мне понять то, что мы все можем делать то, что делал Иисус, когда написано в Библии. То есть он может воскресать из мертвых. Аллилуйя, слава Господу! Благодарение за все, что он делает, за все, что он еще делает для нас. Аллилуйя. Аллилуйя. Слава Господу. Мир Божий вам всем. Благословение всей нашей церкви, всем нашим пасторам, всем вам, братьям и сестрам. Мир Божий, аллилуйя. Слава Господу. Аллилуйя. Кунья Херра. Слава Господу. Кунья Херра. Koska Marina on pelastunut? Когда Марина приняла спасение? Kaksi vuotta sitten. Ei täällä ole tänne kaksi vuotta vanhempaa ollutkaan. Vai onko? Mitä? Onko täällä kaksi vuotta vanhempaa? Здесь, наверное, больше старше, чем два года никого нет. On kolme vuotta. Уже три года. Слава Господу! Kunnia Herralle. Kiitos Herralle. Спасибо Господу. Huomaatteko, kun me rohkaisemme itsemme Herrassa. Замечательно, вы когда мы осмеливаемся в Господе. Ja teemme Jumalan sanan mukaan. И работаем согласно Слову Божьему. Niin Herra vastaa. То Господь отвечает. Слава Господу. Kunnia Herralle. Ja Herra tahtoo, että me oltais palavia. И Божье желание, чтобы мы всегда горели. Minäkin muistan, kun mä tulin uskoon. Niin... И я помню, когда я пришел в веру. Niin busseissakin mä annoin lappuja ihmisille. И в этих я раздавал в автобусах такие карточки. No, nyt mä voin tietenkin saada mulla oma auto, mun ei tarvitse. И теперь у меня своя машина ja автобус. Sen kyllä huomaa tässä takaa. И поэтому тут заметно, что уже живот раскрылся. Mutta Herra haluaa. Но Господь желает. Että me olisimme aina. Чтобы мы были всегда. Palavia. Всегда горят. Emme kylmiä. Не холодные. Emme penseitä. И не такие пассивные. Vaan että me rakastaisimme Jeesus. А чтобы мы любили Иисуса. Ja että hänen rakkaudensa meistä vaikuttaa sen. И чтобы его любовь действовала в нас. Että me menemme ihmisten luo. Чтобы мы шли к людям. Että me rukoilemme sairaiden puolesta. И чтобы мы молились за больных. Ja tuomme heille tiedon elävästä Jumalasta. И рассказывать им о Боге и жизни. Слава Господу! Kunnia Herra! Alleluja! Alleluja! Paavali sanoi. И Павел сказал. Minä en häpeä evankelia. Я никогда не стыжусь Евангелию. Minä en häpeä evankelia. Я не стыжусь Евангелию. Sillä se on Jumalan voima. Потому что это Божья сила. Me emme häpeä evankelia. И мы никогда не стыдимся Евангелия. On paljon asioita, mitä ihmisten pitäisi hävetä. И есть много другого, которое людям надо бы стыдиться. Mutta evankeliumia ei. Но Евангелия не надо стыдиться. Vaan se on taivaasta lähetetty. Это прислана с неба нам благая весть. Jokaiselle ihmiselle. Для каждого человека. Lahjana. Это подарок. Armolahjana. Милостивый подарок. Ilo sanoma taivaasta. И это веселое сказание небе. Jumalan rakkauden lahja. И о Божьей любви. Это подарок Божий. Pitäisikö sitä häpetä sen? И неужели нам надо этого стыдиться? Onko täällä ketään sellaista, joka viime lauantaina on parantunut? Есть ли здесь такие, которые прошлую субботу исцелились? Ai siellä. Itti sutaan. По-фински, siis suomeksi tuli tänne. Mutta minä tunnen paljon hyvin, paljon paremmin. En могу даже. Kun minä voin löytää sanoja sellaisia, kunnia Herralle.
Иисусе Христусе, он реконя одежда. У меня руки сильно болели. Минула ли ковасты кипят кадет? Теперь стали меньше болеть. Не буду ходить, наверное, все поправить. Я, слава тебе. А, не, как я бы тула, не парень кофанамин. Спасибо все. Слава Господу. Kiitos kaikille. Ja kunnia Herralle. Слава Господу. Kunnia Herralle. Сколько вам лет? 67. Слава Господу. Слава Господу. Hän sanoi vasta toista kertaa kokouksessa. Kunnia Herralle. Kiitos Jumala. Спасибо Богу. Me käytiin tällä viikolla. Мы приезжали сюда на неделю. Tuotiin rukousvoneelle penkkejä. Привезли скамейки туда в нашу церковь. Väliaikaisesti, koska se tehdas, mistä me ollaan tilattu, ei ole toimittanut. Потому что этот завод, где мы заказывали, он не работает, или как мы знаем. Eikä me jaksita odottaa ne valmistuu. И мы уже не можем ждать скамейки, церковь будет готова. Me saatiin sitten Lovisa helluntain seuraavaksi. И мы взяли эти скамейки с Лависи церкви 50. Se on se vanhoja, mutta niitä voi maalata. Они, конечно, старые, но их можно покрасить. Ja sitten me käytiin täällä kulttuuritalolla myös silloin. Ja me sitä priežiali v Dom kulttuuri. Täällä oli hengellinen kokous. Ja здесь было духовное собрание. Se oli just loppunut. Оно как раз кончилось. Me olimme, että paljon lapsia tuli ja paljon nuoria oli. И мы видели, что было очень много детей и молодежи. Missä se meidän nuoret ja lapset? Но где наши молодые дети? Kuka vaan sisä ja veli saa sydämelle? Какие-нибудь сестра и брат получат на сердце? Alkaa pitämään tai opettamaan lapsia. И они начнут учить детей и молодых. Me vaikka varanne pikkusalinkin. И хотя мы можем и арендовать маленький зал. Vaikka osan kokouksesta voisi pitää tästä pyhäkoulua. Хотя бы как воскресную школу проводить. Tai mitä Herra antaa teille sydämelle. Или что даст Бог на сердце. Niin tulkaa sanotaan, niin me autamme. То идите, скажите нам, и мы поможем. Слава Господу. Kunnia Herralle. Kiitos Herra Jeesus. Спасибо Господу Иисусу. Ja nyt ennen kuin täällä joku suomalainen, jos on, tulee todistamaan. Ja tietysti, jos niitä ryhmää esimerkiksi mogut svedicelstvovat o Gospodi Isuse Kristi. Niin lauletaan sitä ennen dva. To, prieždi, to vos pojom dve pesni. Da, da, hor, iti suta. Kuoro lavalle. Kuoro lavalle. Sitten voisi tulla vähän muitakin. Может, еще кто-нибудь может сказать Божье слово. Valentinas, Jenta, Minja, Vladimir, Noora, Celebeka. Извините, пожалуйста, я хочу просить сестру еще добавить, что значит, у внучки родилась дочка 3600 килограмм, значит, 3 килограмма 600 грамм, значит, 11 сентября, все хорошо, слава Господу, аллилуйя, все там хорошо. Hän kertoi sitä, että siellä Svetogorskissa, missä hän kävi, siellä on syntynyt lapsi ja kaikki on hyvin, 3600 grammaa. Thank you.
наших ночей, и смерти не будет уже. Снова увидим мы новое небо, и землю, и город на солнце похожий, сходящий от Бога с небес, святый песни на русском. Мы можем петь на языках. Мы можем петь на языках. Или мы можем вейсата киитоста хенгелле. Или мы просто можем благодарить Духа. Слава Господу. Кунья Хергалу. Тела куорossa tuntee sen pyhän hengen voitelun ja voimaan. Здесь все равно в хоре слышно сила Святого Духа и помазания. Kuinka se kasvaa. И как растет. Слава Господу. Кунья Хергалу. Аллилуйя. Спасибо, Господи. Если есть такие, которые прошлую субботу исцелились. Но как суомалайсила, келекат. Если убино, что о чем свидетельствовать? Мы его писали, там Юрий тули тане кокосен алуса. Я не спрашивал, потому что они пришли только на церковь собрание. И я не знаю, с какой церкви они. Mutta ihan tänne tulee. Muutenpa ne, jotka uskoo Herran Jeesuksen. Но сюда же приходят те, которые верят в Господа Иисуса. Tai sitten sellaiset, jotka haluaa. Или те, которые хотят. Тоста. У меня очень громкие голосы, слышно хоть туда. Jumalan armoa ja rauhaa, siskot ja veljet. Мир для Божьего вам всем, братья и сестры. Herra elää. Господь живет. Hän on sama
Он такой же сегодня. Olen itse tullut uskoon 10 vuoden vanhaan. Я пришел, пришла в веру 10 лет. Ilmestysten kautta. Через знамение Божье. Ja voin sanoa sinulle. И могу сказать тебе. Herran ei tarvitse koskaan pettyä. Господь, не надо никогда бояться. Mutta olen myös parantunut kaatumataudista. Я исцелилась от эпилепсии. 10 vuoden vanhana sain sen. 10 лет я получила ее. Ja silloin tulin uskoon pian sen jälkeen. И пришла в веру вскоре после того. Aloin rukoilla. Начала молиться. Kun sain Raamatusta sen sanan, joka sanoo. Когда получила из Библии то место, которое говорит. Mitä ikinä te annotte isältä minun nimessäni. Если вы просите что-то у Отца во имя мое. Minä annan sen teille. Я дам вам это. Тiesin tuo Raamatun sana. И я узнал это, эти слова из Библии. Tuo lupaus. И это обещание. Oli juuri minulle. И это было именно для меня. Ja niin aloin rukoilla, и так я начала молиться, että Jeesus ottaisi pois minulta, чтобы Иисус взял у меня эту болезнь, эпилепсию, joka oli kaikkein pahinta laatua, которая была самое плохое у меня в жизни. Ja rukoilin ja rukoilin. И молилась, и молилась. En puhunut kenellekään mitään. Никому не говорила ни о чем. Rukoilin ihan yksin. Молилась одна. Mitä enemmän rukoilin. И чем больше я молилась. Sitä vaikeammat oli kohtaukset. И тем труднее становилось. Ja sitä useammin niitä tuli. И тем чаще это все происходило. Mitä vähemmän oli rukousta. Чем меньше было молитв. Sitä vähemmän oli kohtauksia. И тем меньше было, прибывало ко мне всего. Ja sitä helpompia ne olivat. И они были легкими. Ja sitten tuli vihollinen ja sanoi, että и пришел враг и сказал, jos olisit vähän erilaisempi ja osaisit elää niin kuin kristitty ihminen elää. И если бы ты сумела жить, как живет, как живут христиане. Sitten Jeesus sinua kuulisi. Иисус бы тебя услышал. Mutta niin et sinä voit parantua. Да, но ты все равно не можешь исцелиться. Ja niin lopetin ja olin 2 viikkoa rukoilematta. Я перестала молиться, 2 недели я не молилась вообще. Mutta eräänä yönä. И в один из ночей. Heräsin äänen, joka sanoi. И я проснулась от голоса, которая говорила мне. Olkaa kestäväiset rukouksissanne. Что вы терпите, молитесь и терпите. Sitten sanoin Herralle, я сказала Господу, что родись заново. Sytytä uudelleen rukousalttarini. И роди заново молитву, алтарь молитвы. Ja niin tunnustin synteni ja aloin rukoilla. И я признала грехи все ему и начала снова молиться. Ja rukoilin. И молилась. Ja sitten rukoilin rukouksen. И молилась молитвой. Sanoin Herralle. Говорила Господу. Herra. Господь. Sinä tiedät minut. Ты знаешь меня. Sinä tunnet minut. И ты узнаешь меня. Ja kun sinä olet pitänyt huolen minusta sairaana. И как ты заботилась обо мне больной. Sinä voit pitää minut huolen terveenä. Ты будешь заботиться обо мне и здоровой. Tästä sairaudesta. От этой болезни. Mutta tapahtukoon kuitenkin sinun tahtosi. И пусть случатся твои желания, исполнятся твои желания, а не мои. Silloin tuo sairauden henki kiskasi minut maahan. И это как раз меня отбросило, эта болезнь отбросила меня, я упала на землю. Ja minusta tuntui aivan sellaiselta. И я почувствовала такое. Että kuolen siihen paikkaan. Что я умираю на этом месте. En osaa kertoa sitä teille. Я не могу даже рассказать вам, что это было такое. Mutta kun mutta tunsin, kuinka tuo sairauden henki lähti. Но я чувствовала, как эта болезнь выходила из меня. Näin sen oikein silmillä. И я видела это все своими глазами. Se oli niin suuri. Это была такая большая. Että ihmettelin, kuinka se oli mahtunut minun sisimpään. И я все удивлялась, как она помещалась во мне. Ja siitä hetkestä olin terve. И с того момента я стала здоровая. Ja se on tapahtunut 49 vuonna. И это уже было в 49 году. Ei ole ollut merkkiäkään sairaudesta. И с того раза не было даже никакой отметки об этой болезни. Eikä ole tarvinnut lääkkeitä. И никогда не пила никакого лекарства. Kiitos Herralle. Спасибо Господу. Mitä Herra tekee? Что делает Бог? Se kestää.
то это всегда надолго. И это выдерживает все врачебные исследования. И это выдерживает все. Но я хочу сказать, мой дорогой друг, тебе, потому что здесь вас много. И многие здесь еще сидят связанные с грехами. То сделайте исцеление. Идите и несите свои грехи на свет и признавайте. И здесь я вижу, что есть люди пожилые, которые носят еще в себе грехи молодости. И ты отдашь свою жизнь Господу. И ты почувствуешь свободу и спасение. Потому что грехи очень сильно давят. Но приводи их на свет сегодня. И ты почувствуешь удивительное освобождение. Силой крови Иисуса Христа. Потому что Библия гарантирует, если мы признаем грехи, Он Иисус верующий и благодатный. И Он прощает нам все грехи наши. И очистит нас от всей неправды. И еще Библия говорит, хотя ваши грехи кровяно красные, они становятся белыми, чем снег. Пусть они будут очень красными. Они становятся как шерсть белая. И поэтому не надо носить грехи, а признать их и выносить их на свет. Святой Дух исполнит вас. И мы получим воду, веселую воду спасения. Благословление. Аллилуйя. Слава Господу. Гудня Херрале. Саме я раматрусен эсимерки. Мы получили пример, ясный пример библейский. Антахан кулики сентер, катонен ей хелит. И это всегда для нас. Слава Господу. Слава Господу. Kiitos, Pyhä Henki. Спасибо Духу Святому. Mutta eikö ole ihanaa, jos kaikki synnit on anteeksi annettu? No, очень чудесно, когда все грехи прощены. Ihan kaikki. Все. Mitä ikinä on ollut siellä. То, что есть хоть какие грехи. Niin mä olisin näin, kuinka moni. Я хочу увидеть теперь. On kaikki synnit anteeksi annettu. У кого все грехи прощены? Kuinka moni tietää sen? Nostan. Кто знает, у кого все грехи прощены? Слава Господу! Аллилуйя! Аминь! Аллилуйя! Аминь! Слава Господу! Гудня Херра! Ja Jumala sanoo. И Бог говорит. Enkä minä enää niitä muista. И я никогда уже не помню их. Kiitos Herralle. Спасибо Господу. Meidän sisarellamme oli hyvä esimerkki. У нас сестра сказала хороший пример. Mitä se aika on rukous? Что такое молитва? Rukous ei hellitä. Что никогда не надо отставать от молитвы. Молитва всегда держится за Божье Слово. Что это было Божье Слово для нее. Это Божье Слово и для каждого из нас. Такое же Божье Слово. Это для тебя написано. Слава Господу! Слава Господу! Аллилуйя! Аллилуйя! Ja meillä on vain yksi perustus. И у нас есть только одно основание. Kaikkihan sen tiedät. И все это знают. Koska muuta perustusta ei ole. Так другого основания нет. Ei pelastukselle. Не для спасения. Ei парантумиселle. Не для исцеления. Se on Jeesus Kristus. Это Иисус Христос. Se perustus. Halleluja. Это основание. Аллилуйя. Halleluja. Halleluja. Слава Господу. Гудня Херрале. No, onkos Володя tullut jo? Володя приехал. Kummallista, kun mä sanoin vielä tuolla alussa, että nyt tänään olet ja saanut. Сегодня я говорил вначале, что Володя будет проповедовать.
Vaan me kuulemme sitten myöhemmin. No, pois niin, verran luusuussani. Me olimme joskus pari vuotta sitten tuolla Koivistossa ja... Dva kvota to mun on saat, me byli tam. Siellä Volodja sitten puhuja. Primorski, i Volodja tam puhuja. Ai, Primorski, Primorski, niin. Se on Koivisto. No se on Koivisto. Suomeksi. Niin. Slava Gospodu. Kunnia Herralle. Tänään me ei pidetä mitään pitkiä saarnoja. Сегодня мы не будем проводить длинные проповеди. Seppo sanoo joku sana, mikä hän on sydämellä. Seppo скажет только несколько слов, что у него на сердце. Mä haluan teille lukea yhden sanan täällä. Я хочу прочитать одно слово отсюда. Se on Matteuksen evankeliumi. Это от Матвея в Евангелии. 7. Luku. 7. Глава. Ja se jää 13-14. 13-14 стих. Menkää ahtaista portista sisälle. Идите в узкие ворота вовнутрь. Sillä se portti on avara ja lava, joka vie kadotukseen. Именно эта дорога ведет в потерю. Ja monta on, jotka siitä sisälle menevät. И многие из этих ворот вошли вовнутрь. Mutta se portti on ahdas. Но это узкая, узкие ворота. Ja tie kaita. И очень узкая тропа. Joka vie elämään. Которая ведет в жизнь. Ja harvat ovat ne, jotka sen löytävät. И очень редкие, которые находят это. Herran sanat ovat selkeitä sanoja. Божьи слова это ясные слова. Ne ovat hyvin yksinkertaisia. И они все однообразны. Niin kuin me tiedämme, että on elämä ja kuolema. Потому что мы знаем, что есть жизнь и смерть. On pimeys ja valo. Есть темнота и светлость. Sitten on olemassa iankaikkinen elämä. И есть вечная жизнь. Ja iankaikkinen kadotus. И вечная потеря. Ja on kaksi tietä. Есть две дороги. Se toinen tie on kaita. Одна дорога узкая. Ja se vie taivaaseen. И это ведет к небу. Se vie iankaikkiseen elämään. И это ведет к вечной жизни. Toinen tie on lavea. Вторая дорога очень широкая. Ja minne se vie? И куда она ведет? Tuli ja tulikivi järve. Он ведет в огненное море. Niin kuin eräs sanajulistaja kertoi. Ja один рассказывал. Hän oli nuorena miehenä. Lähti kertomaan Jeesuksesta. Он молодой был еще и пошел рассказывать про Иисуса. Ja Jumala näytti hänelle tällaisen näyn. И Бог показал ему такое знамение. Oli saanut valtavan leveä tie. Была очень широкая дорога. Ja siinä kulki kaikenlaisia ihmisiä. И там шли всякие разные люди. Niillä oli kansallispuut päällä. У них были национальные костюмы. Ihan Suomesta Afrikka ja kiinalaisia. Финляндия, в Африку и китайцы и всякие. Kaikista eri heimoista oli ihmisiä siellä. Со всех стран были люди там. Ja niitä oli loppumaton virta, niin kuin pitkälle kuin silmä kanssa. И был нескончаемый поток, от начала до конца. Ja hän katseli sitä virtaa. И он смотрел на этот поток. Ja sitten hänet niin kuin siirrettiin sen tien päähän, minne se tie päättyi. И его подвинули к тому месту, где эта дорога кончается. Ja se tie päättyi tällaiseen jyrkänteeseen. И эта дорога кончилась такой, обрыв такой. Ja siellä ala oli sellainen tulinen järvi. И там он увидел такое огненное море. Ikään kuin sanoi, se näytti niin kuin laavalta. И это такая, как лава текла. Ja kun ihmiset tuli siihen reunalle. И когда люди подходили к этому краю отрыва. Ei voinut mitenkään niin kuin pois mennä. Они уже не могли отойти от него. Koska sieltä tuli takaa ihmiset. Потому что сзади шли люди опять. Ja hän sanoi, että se oli hirveä huuto, minkä hän kuuli, kun ihmiset kuuli. И это был страшный крик, который он услышал. Kun he tippuivat sinne. Которые они падали туда. No Jumala näytti hänelle kuvauksen. Бог показал ему это. Siitä miten lavea tie päättyy. О том, как это все кончается. Широкая дорога. Jokaisen ihmisen on kerran kuoleminen. Потому что каждый человек однажды умрет. Mut sen jälkeen tulee tuomio. Но после этого наступает суд. Ja joka ei ole elämäkirjaan kirjoitettu. И если у него нет имени в жизни, в книге жизни. Niin se heitetään tulisen järveen. То его уронят туда в огненное море. Sitten Herra sanoi tälle näin. И Господь сказал ему этому мужчине. Sinä olet vastuussa heistä. Ты ответственный за них. Sinä olet vastuussa. Ты отвечаешь за них. Jos et sinä kerro heille. Если ты не расскажешь им. Kuka kertoo? Кто расскажет? Samoin on myös meidän jokaisen kohdalla. Также для нас, для каждого. Meilläkin on vastuu lähimmäisistä. У нас тоже ответственность за ближних. Tiedätkö, kuinka monet ihmiset on menossa И знаете, сколько людей идут по этой широкой дороге? Эрос от Юмалоса.
и рассказываем Боге. Если мы им не расскажем, чтобы они поворачивались к Богу, чтобы они сделали себе. И они, чтобы шли по узкой дороге. Они идут по этой широкой. И в конце концов она кончается. И вечную потерю, страдания. И поэтому... Ehkä seurakunta saa vielä meitäkin lähettää. И можете церковь направить еще и от нас. Kun tulee tilaisuus pitää muualla. Когда у нас будут возможности проводить в других местах. Niille kokouksia. Собрания. Jotka ei ole koskaan kuullut evankeliumia. Для тех, которые еще никогда не слышали Евангелию. On väärin. И там неправда. Että samoille ihmisille aina puhutaan evankeliumia. Что одним и тем же людям говорят Евангелию. Jos on sellaisia ihmisiä, если есть такие люди, joille ei ole, jotka ei koskaan kuullut, которые никогда не слышали, heillä on oikeus kerran kuulla evankeliumia. Они имеют право услышать когда-нибудь Евангелию. Se on vääryys, jos joku syntyy ja kasvaa это ja kuolee. Это неправильно, когда кто-то родится, растет и умрет. Saamatta kertaakaan tilaisuutta. Чтобы у него никогда не было такого, чтобы vastaanottaa pelastusta. Принять спасение. Kertaakaan tilaisuutta. Нет никогда возможности. Tulla taivasti jälleen. Идти на Божию, на небесную дорогу. Kaidalle tielle. И ступить на эту узкую дорогу. He ei voi tulla siihen. Они не смогут прийти. Koska kukaan ei osoittanut heille ovea. Если никто им не адресовал эту дверь. Jeesus sanoi. Иисус сказал. Minä olen ovi. Я есть дверь. Jos joku minun kauttani menee sisään. Если кто-то, через меня войдет вовнутрь. Ihan pelastuu. То он спасется. Lukekaa Paavalin historiaa. Читайте историю Павла. Kuinka hän saattoi olla yhdessä paikka ja. Как он был в одном месте. Ja sitten Herra lähetti hänet. И Господь послал его. Samoin Herra tulee täälläkin tekemään. Также будет Господь действовать и здесь. Jumala valmistaa monia. Бог готовит многих. Ja sitten hän lähettää sinut. И он отправит тебя. Viemään evankeliumia. Чтобы ты носил Евангелие. Sinne minne muut eivät mene. Туда, куда они едут другие. Saattaa olla joku pieni kylä. Пусть это будет какая-нибудь маленькая деревня. Jossain minne kukaan ei vie evankeliumia. Где никогда не слышали Евангелие. Kyllähän monissa suurissa kaupungeissa on. Есть некоторые большие города, есть церкви. Mutta on paljon paikkoja. No есть много очень таких мест. Missä asuu ihmisiä. Где живут люди. Jotka ei kuullut elävästä Jeesuksesta. Которые никогда не слышали о живом Иисусе. Ja meidän etuoikeutemme on mennä. И наше первое право и задание. Ja tiedätkö mitä tapahtuu kun sinä menet. И знаете что случится когда ты пойдешь. Herra vaikuttaa sinun kanssasi. Господь действует вместе с тобой. Ja vahvistaa sanan. И он утверждает слово. Sitä seuraavien merkkien kautta. И через эти твои отметки. Eikö se ole itsekästä? И это очень своеобразно. Jos me pidämme vain tämän hyvän uutisen itsellämme. Если мы эту хорошую вещь будем держать только для себя. Jos me vain nautimme siitä, että meidän kaikki synnyt on anteeksi. Если мы только до того радуемся, что все грехи нам прощены. Että me voimme kääntyä elävän Jumalan puoleen. И что мы можем поворачиваться к живому Богу. Hän kuulee meitä. И он слышит нас. Me tiedämme hänen kuulevan. И мы знаем, что он слышит нас. Koska Jeesus poisti erottavan välisenä. Так как Иисус разорвал эту занавес, которая разделяла нас. Jeesus teki sen. Иисус сделал это. Jeesus Kristus. Иисус Христос. Hän poisti sen erottavan välisen. Порвал эту занавес, которая разделяла нас. Niin, että me olemme Jumalan yhteydessä. И чтобы мы могли жить с Богом. Me emme poistaneet sitä. Мы не сняли эту занавес. Vaan Jeesus Kristus. А Иисус это сделал. Amen. Amen. Слава Господу. Кунья Herra. Аллилуйя. Аллилуйя. Спасибо Духу Святому. Kiitos, Herra. Kiitos, Herra Jeesus. Kiitos, Herra Jeesus. Kiitos, Herra Jeesus. Nyt kun Seppo on tuolla etsinyt sitä raamatun paikkaa. Ja teille pakaa Seppo ja myös teistä Biblia. Pasalusta. Pasi. Mirkos. Jumalan rauhaa. Keijo puhui niin paljon, että... Keijo говорил так долго. Niitä samoja ajatuksia, mitä minä olisin... Точно такие же мысли, которые хотел я сказать. Ajattelin tuossa, я сидел как раз mitä minulla on enää sitten sanottava, kun Keijo on kaikki sanonut. Может, мне еще говорить, когда Keijo уже все сказал. Mutta kiitos Jumalalle. No, спасибо Богу.
Jumalalla on aina sanottavaa. У Бога есть всегда о чем сказать. Koskaan me emme voi olla niin tyhjiä. Никогда мы не можем быть пустыми. Ettei me Jumala antaisi meille jotakin sanottavaa. Чтобы Бог не дал нам что-нибудь сказать. Sillä kumminkin tämäkin ilta, tämä iltapäivä. Вечер тоже, но как просто уже к вечеру подходит время. Tämä hetki. И этот момент. On pelastuksen hetki. Это момент спасения. Parantumisen hetki. Момент исцеления. Synkien anteeksi saamisen hetki. Или момент прощения грехов. Sillä aivan varmasti et rakas ystävä tullut tänään. И сегодня ты, мой дорогой друг, точно пришел. Et tullut turhaan. Не зря ты пришел. Sillä Jumala kutsui sinua. Потому что Бог созвал тебя. Sillä hän veti sinut tänään tänne kokoukseen. И он призвал тебя на наше собрание. Hän veti niin kuin minutkin tänään tänne. И он призвал тебя, как niin и меня. Niin kuin meidät kaikki. И как всех нас сюда. Sillä Jumala kutsuu meitä. Бог тебя и меня созвал. Ja eritoten hän kutsuu sinua, rakas ystävä. И особенно он тебя призвал сегодня, дорогой мой друг. Joka et vielä tunne Jeesusta. Если ты не знаешь еще Иисуса Христа, olet tänään ja saanut maistaa sitä но hyvää. Сегодня ты уже почувствовал этот вкус хороший. Sitä Jumalan hyvää sanaa. И услышал хорошее Божье слово. Mitä täällä nyt on jo puhuttu? Что здесь уже, о чем здесь уже говорилось? Sillä Herra haluaa. Потому что Господне желание. Että sinä annat oman elämäsi. Чтобы ты принял его в свою жизнь. Sillä Hän tahtoo, että потому sinä. Потому что его желание, чтобы ты его принял. Tässä oli tänään alussa oli näistä pernannostajaisista. Сегодня как раз здесь был разговор тех, которые копают картофель. Nyt kun maa alkaa ole kylmä. Теперь когда уже земля начинает быть. Sinne ei voi enää istuttaa siemeniä. И туда уже нельзя сажать семена. Niin Jumala haluaa, että me tänään, jotka olemme uskossa. Божье желание такое, что те, которые сегодня верят. Me menemme tänään istuttamaan uusia siemeniä. Мы шли и сажали новые семена. Viipurin kaduille. На улицах Выборга. Jumalan sanaa istuttamaan ihmisiä. И сажать Божье слово. Jakamaan тätä hyvää sanomaa, и распределять эту благую весть везде. Siitä, mitä Jeesus Kristus on tänään tehnyt. О том, что сделал Иисус Христос сегодня. Mistä sinä olet pelastunut. И от чего ты спасся. Sillä uskomaton ihminen haluaa aina kuulla. Потому что неверующий человек всегда должен услышать. Mitä hyvää Jumala on sinulle tehnyt. Что Бог сделал для тебя. Потому что я сам такой грустный. Että mitä se Herra sinulle voi tehdä? Что для тебя Бог может сделать? Ja kun tämä ihminen kuulee. И когда этот человек услышит. Se on kutsu Jumalalta. Это призыв от Бога. Sillä toiset ovat kylväjiä. Потому что другие сеятели. Ja toiset ovat tämän Jumalan sanan leikkaajia. Tulevat liikatekädessä. И другие будут сжать это Божье слово. Ja korjaavat nämä iankaikkiset sanat talteen. И покопать то, что посадили первые. Jumalan huoneeseen. И в Божью комнату, jossa me tänään olemme tänään koko. Где мы сегодня собрались здесь. Sillä me olemme Jumalan siemeniä. Это мы Божьи семена. Sitä Jumala tänään haluaa meiltä. И Божье желание сегодня такое. Itse muistan. Я помню сам. Helsingissä. Helsinki. En ollut uskossa. Я не был еще верен. Mutta siihen aikaan ihmisillä kuului hyvin tapoihin. Но людей было тогда такая привычка. Käydä luterilaisessa seurakunnassa. И ходить в лютеранскую церковь. Рippikoulu. Там была школа такая. Niin minäkin sitten kävin. И я ходил в эту школу. Etten ollut huonompi. Чтобы не был хуже других. Tai ymmärtänyt siitä rippikoulusta yhtään. Я тогда не понимал ничего, но ходил. Koska Jumalan henki ei asunut minussa. Так как Божий дух не жил во мне. Minussa asui maailman henki. И во мне жил мы что? Joka vietteli minua päivästä toiseen. Которая меня киприла в разные стороны. Mutta sain käyttää sen rippikoulun. Но все равно я ходил в школу. Sain erään muistolauseen. И я получила оттуда одно предложение запоминающееся. И каждым всем там раздавали новые заветы. И принимали Божье причащение. И нам говорили такие предложения для всех. И Павел писал в книге к Римлянам. Это была 10 глава. Sillä jos sinä tunnustat suullasi Jeesuksen. Если ты признаешь своим ртом Иисуса. Herraksi ja uskot sydämestäsi. Господом и веришь от своего сердца. Että Jumala hänet kuolleista herättänyt. Что Бог воскресил его из мертвых. Niin sinä pelastut. То ты спасешься. Nämä olivat ne muistosanat. Эти такие слова, которые запомнились мне. Hyvin pitkältä ajalta. И очень долгое время. Mutta Jumala oli edeltä käsin valmistanut minunkin tieni. Но Бог приготовил для меня дорогу. Ja kun lähdin sitten, kun pääsin koulusta, lähdin merille. И когда я окончил эту школу и пошел в море. Jostain kummasta syystä tämä uusi testamentti seurasi aina minua mukana. И этот новый завет был всегда со мной.
Sillä Jumalan sanan siemen oli minun sydämeni. Это было как семя Божье семя во мне всегда. Mutta olin vailla Jumalan kirkkautta. Но я все равно мне не хватало Божьей светлости. Muistatteko, olen todistanut teille? Вы, наверное, помните, я свидетельствовала много раз уже. Siitä, mistä Jumala minut pelastaa. О том, от чего спас меня Бог. Voin todistaa tänään lyhyesti siitä. И я сегодня могу опять кратко вам свидетельствовать. Koska täällä on tänään semmosia vieraita. Так как здесь есть такие гости. Jotka eivät minua tunne. Которые не знают меня. Ja sinä, rakas ystävä, et olet ensimmäistä. И ты, дорогой друг, который сегодня первый раз здесь. Etkä ole vielä uskossa. И еще не верю. Niin sen tähden minä todistan sinua. Я хочу свидетельствовать тебе. Että sinä uskoisit, että Herra Jeesus Kristus elää. То, что Иисус Христос живет. Sillä Jeesus Kristus pelasti minutkin. Потому что Иисус Христос спас меня. Varmalta kuolemalta. От настоящей смерти. Mielettömästä tilanteesta. От такого обстоятельства. Sain itse olla halvaantuneena. Я был сам парализованный. Mutta Jumalan ihme ja voima ja kunnia. Но Божьи чудеса и слава. Sillä Jumala teki myös minun kohdallani ihme. Он сделал для меня чудо. Kun itse sairasti. Когда я болел. Käytin erittäin raskasti huumausaineita. И я применял. Jäin matkalle. Всякие лекарства. Niin kun huumausaineen käyttäjät jäävät matkalle. И я пользовался всякими разными. Minäkin jäin matkalle, LSD matkalle. И я остался в дороге. Eli toisessa maailmassa. Или я жил как в другом мире. Tässä maailmassa. Не в этом мире, а в другом. Se oli täysin tuntematon maailma. И это был неузнаваемый мир. Näin erilaisia ihmisiä. Я видел разных людей много. Näin semmosikin, jotka olivat kuolleita. И я видел таких, которые уже Olivat 10 vuosia kuolleita. И которые 10 лет назад уже умерли. Но они приходили и рассказывали мне. Sillä minä elin и toisessa maailmassa. Я жил в другом мире совсем. Se maailma oli se, и этот мир был тот, joka on menossa iankaikkiseen kadotukseen. Которая ведет к вечной потере. Mutta Jumala halusi korjata minut Но pois. Но Бог хотел сделать для меня исцеление. И Он исцелил. Ja mitä siihen tarvittiin? И что для этого надо было? Tarvittiin rukousta. И нуждался в молитве. Minunkin puolestani rukoiltiin siellä sairaalassa. И за меня много молились в больнице. Ja Jumalan ihme tapahtui siellä. И Божьи чудеса исполнились. Minä pääsin ensimmäisenä siitä matkalta pois. И я первый вышел с этой дороги. Ja kun eräänä päivänä lääkärit kysyivät. И в один из дней врачи у меня спросили. Mikä sinun nimesi on? Какое твое имя? Joudun hetken miettimään. И я думал некоторое время. Mutta hän kysyi uudestaan. Но он снова спросил, как тебя зовут? Ты знаешь ли свое имя? Yhtäkkiä minulle tuli mieltä. Hetki. И вот этот момент у меня было минуту. Minähän olen Seppo. Меня же зовут Seppo. Ja olen Suomesta. И я же из Финляндии. Minä kysyin häneltä, missä minä olen. И я спросил, а где я нахожусь? Hän sanoi, että sinä olet mielisairaalassa. Он сказал, что ты в этой больнице. Olen englannin Gibraltarilla mielisairaalassa. No, я был на Гибралтаре в больнице. Но прежде того я был парализованный. Я сидел на стуле, на каталке. И ноги у меня нисколько не действовали. И знаете вы, что я сделал? Когда меня взяли с той дороги, minä koin siellä uudesti syntymistä. Я почувствовал там новое рождение. Enkä minä ymmärtänyt, mitä se uudesti syntyminen on. Я не понимал, что это значит, это новое рождение. Mutta minä rukoilin Jumalaa. Но я молился Богу. Ja minä muistin nämä sanat. И я вспомнил эти слова. Mitä Paavali oli kirjoittanut Roomalaisille. То, что писал Павел к римлянам. Ja mitä minä sain siihen Uuteen testamenttiin, se muistolause. И я запомнил и взял этот Новый Завет. Ja minä huusin Herran puoleen. И я кричал, että Jumala pelasta minut tästä. Что Бог, спаси меня. Että minä haluan, Herra, että sinä pelastat. Что Господь, я желаю спасения. Ja Jumalan suuri ihme tapahtui. И вечером это большое чудо сотворилось. Jumala nosti minut sieltä ylös. Бог поднял меня оттуда. Hän pelasti minut. И Он спас меня. Kiitos ja kunnia Jumalalle. Спасибо. Amen. Господу и слава. Sillä se on Jumalan suurta ihmettä. И Божьи большие чудеса. Ja kun tulin Suomeen. И когда я приехал в Финляндию. Minulle todistettiin. Мне свидетельствовали. Että Herra Jeesus Kristus elää tänä päivänä. Что Господь Христос живет сегодня. Minä kerron vielä, miksi näin todistettiin. И я еще потом расскажу вам, почему мне свидетельствовали. Когда я приехал в Финляндию. Olin niin terve. Я был здоровый. Kävelin. Ходил. Taas alkoivat nämä maailman ajatukset. И опять у меня начались появляться такие мысли всякие мирские. Ja kun tulin Suomeen. И когда приехал в Финляндию. Ei minulla ollut asuntoa. У меня не было квартиры. Yksi matkalautallinen vaate. Только была одна дорожная сумка одежды. Ja vähän rahaa. И немного денег. Oli talvi. Была зима.
En tiedä, minne olisin mennyt. Я не знаю, куда бы я пошел. Se oli oikeastaan, se oli syksy myöhä. Это была поздняя осень. Menin erääseen yöpaikkaan, missä makoi noin 300 miestä. Я пришел в одно место, ну, где ночевать. Там уже 300 человек ночевали мужчин. Olivat kaikki alkoholisti. Они были все алкоголики. Tai jonkun naisia huumausaineita. Или какие-нибудь наркоманы. Ja minä join heidän kanssaan siellä. И я выпил там вместе с ними. Olin ties kuinka monta päivää juonut viinaa yötä päivää. Я уже много дней опять пил и... Kunnes eräänä iltana. И в один из вечеров. Menin makaamaan siihen. Я пошел и лег на пол. Ja siellä oli varmasti noin 300 miestä. И там были почти 300 человек, может и больше. Voitte kuvitella, mikä meteli siinä yhdessä isossa huoneessa. No представьте, какой там шум в одной комнате. No mitä tapahtui? И что случилось? Kun kävin pitkälle, когда я лег, Jumalan henki alkoi puhumaan minulle. И Божий дух начал говорить мне. Ja minä kuulin, kun ääni sanoi. И я услышал, как голос говорит, встань. Nouse. Встань. Nouse. Встань. Ja minä ajattelin, no. И я думаю. Olenko minä sekoamassa? Да я опять, наверное, с ума схожу. Kun minä ääniä kuulen. Потому что я слышу голос какой-то. En tiennyt, että se oli Jumala. Я не знал, что это Бог говорит мне. Mutta minä nousin. Но я все равно встал. Ja minä kävelin sen 10 kilometriä Helsingin keskustaan. Я 10 километров пошел туда, в сторону центра. Ja koko aikana en sanonut yhdellekään ihmiselle sanaa. И я не сказал ни одному человеку, ни одного слова за это время. Ja minulla oli tupakkaaski taskussa. И у меня был табак в кармане. Mutta ei tulitikkuja. Но не было спичек. Koska Jumala oli sulkenut minun suuni. Потому что Бог закрыл мой рот. Siis en voinut puhua kelle. Я не мог никому говорить. Ja minä kävelin. Я шел. En tiedä minne kävelin. И не знал, куда я. Mutta Jumala käveli minun edelläni. Но Бог шел впереди меня. Hän vei minut oikeaan paikkaan. И он привел меня в правильное место. Hän vei meren rannalle. И он привел на берег моря. Ja minä jäin seisomaan siihen. И я остался стоять там. Ja hän ihmettelemään, mitä tämä. И я удивляюсь, почему я здесь стою, и зачем я сюда пришел. Но Бог уже сделал проект для меня. Посреди ночи, в 12 часов, идут два брата верующих. Они раздавали такие маленькие трактаты. Sillä he ovat ymmärtäneet. No, они поняли. Että pitää mennä todistamaan. Что надо идти и свидетельствовать. Jeesuksesta Kristuksesta. Кylvämään Jumalan sana. И сеять Божье слово. Että jos joku lähtisi vaikka mukaan. Что если кто-то пошел бы хоть с ними. Ja antaisi oman elämänsä Herralle. И отдал бы жизнь Господу. Niin nämä veljet tulivat minua vastaan. Что эти братья пришли ко мне, подошли ко мне. Ja he kysyivät ensimmäiseksi. И они спросили у меня сразу. Oletko kuullut? Что ты когда-нибудь слышал? Да Иисус Христос живет. Что Иисус Христос живет. Сила минус уни алкиси не будет. Тогда мой рот открылся, как будто открыли это ножом разрезали. Я не сказал, олен. И я сказал, что слышал. Я хе тодистивак воимакасти. И они начали свидетельствовать. Сида, мистер Хеоливат ускон тулле. То, о чем они пришли в веру. Я митер Хеоливат ускон. И как они пришли в веру. Ja he osoittivat Kristuksen rakkautta. И они адресовали любовь Христа. Minua onnetonta kohtaa. Для меня, для несчастного. Ja he kun olivat todistaneet. И они когда мне свидетельствовали. Они спросили, хочу ли я свою жизнь отдать Иисусу. Ja minä olin valmis. И я был готов к этому. Ja minä sanon, tahdon. И я сказал, что желаю. Eivät he kysynyt, onko sinulla kotia. Они не спросили, есть ли у тебя дом. He näkivät varmasti, että minulla ei ole. Они, наверное, увидели, что у меня нет никакого дома. He veivät minut kotiinsa. Они привели меня домой к себе. Оттиват минут рисаset. Они сняли с меня эту одежду грязную. Они все выбросили это. Дали свою одежду мне. Чистую одежду. Но до этого они еще заставили меня идти помыться. Так они адресовали мне Божью любовь. И таким образом, сестры и братья, надо и нам делать. Keila asui Merihaassa. Когда, где Keila живет. Menimme vielä keskellä yötä roskia. И мы выносили мусор среди ночи с ним. Me osoitimme Keilun kanssa Kristuksen rakkautta. Мы адресовали эту Божью любовь. Siellä makasi siellä roskalaatikossa. Там в этом мусорке спал. Eräs vanha komies. Один старый мужчина.
Hän oli varmaan juonut jo 30-40 vuotta. Он уже на 30 или 40 лет пил. Ei hän tuntenut sanaa sänky. Он уже не знал, не слышал никакого слова. Он даже не знал, какая кровать. Siellä hän makasi siellä roskien seassa. Он спал там среди мусора. Vanha ruokajätteiden seassa. Очень старые всякие были, там отходы пищевые. Keijon kanssa osoitimme Kristuksen rannalla. No, мы с Кейей рассказали ему любви Христа. И привели Кею его. Näin me todistimme Jeesuksesta. И так мы адресовали любовь Христа к нему. Tosi, tämä mies ei kysynyt kuin sen yhden yön siellä. И только этот мужчина держался во Христе одну ночь только. Mutta me saimme kylvää Jumalaa. Но все равно мы посеяли в нем семя Божие. Ken ties, me emme ole nähneet häntä sen. Откуда мы знали? Мы не видели его после этого. Может, он и стал нормальным. Ken ties, joku velikan sisko. Может быть, сестра или брат. Он todistanut hänelle uudestaan. Как, рассказывали ему снова и снова. Ehkä Jumala on hänet jo korjannut. Может уже Бог исправил его. Sillä tärkeintä on se, että me kyllä tänne saamme. И поэтому очень важно, чтобы мы сеяли эти семена. Sen kautta ihmisiä tulee Jumala. Через него, через это приходят люди к Богу. Tämä oli vain pieni esimerkki. Это только маленький пример. Mitä me voimme tehdä? Что мы можем делать в Выборге? Me voimme rukoilla. Мы можем молиться. Esirukouksessa kantaa toinen toisiaan. И молитвы представляют друг друга. Niin hyvinä kuin huonoina hetkinä. Такими хорошими, hyvinä hetkinä. Именно muistaa rukoilla ja siunata toinen toisiaan. И благословлять друг друга. Kantaa toinen toistemme kuormia. И носить друг друга вещами. Että me rakastamme и toinen toisiaan. От этого нас будут узнавать, что мы любим друг друга. Sen kaltaista Jumalakin rakastaa. И таких любит Бог. Siksi rakas ystävä. И поэтому, дорогой друг, on hyvä, että olet tänään täällä. Хорошо, что ты пришел сегодня сюда. Jeesus kutsu. Потому что Иисус созывает. Älä jätä tätä kutsua. И никогда не отвергай этот призыв. Потому что сегодня твой день. Sillä taivassa käy ilo ja riemu. И там небе будут радоваться. Kun sinä annat oman elämäsi Jeesus. Если ты отдашь свою жизнь Иисусу. Ja kaikille näille nuorille, jotka и всем молодым, которые здесь сегодня. Huomenna kun on konsertti. Завтра будет концерт. Veljet ja sisat, братья и сестры будут. И он hyvä tulla tänne, kun tulee paljon uskomattomia. И когда сюда может прийти завтра неверующие, то saa todistaa sen каждый может послать концертин jälkeen täällä Jeesuksesta Kristuksesta. И после концерта они могут saa еще ovia услышать ovia и узнать рассказать об Иисусе Христе. Это дорога жизни. Аминь. Аминь. Хорошо. Слава Господу. Мелко Suomessa yleensä. Suomessa yleensä on vain 1,5 tuntia kokouksia. Финляндия обычно проводят только 1,5 часа собрания. Nyt meillä on mennyt 10 minuuttia yli. Теперь у нас уже больше на 10 минут. Niin me emme tahdo pitkittää ja то, мы не хотим отменять и держать вино долго. Vaikka te voitte istuakin täällä 3 tuntia niin kuin välillä. Хотя вы можете сидеть и по 3 часа. Слава Господу! Kunnia Herra. Herra teki suuren ihmeen Sepon elämässä. И Господь сделал большое чудо в жизни Сеппо. Я был таркану, что Сеппо был siellä sairaalassa. И когда Сеппо был в больнице, niin siellä hän oli käynyt joskus uskovasti rukoilla. Там же приходили некоторые верующие молились. Hän oli täysin siellä, ei tiennyt mistään mitään. Хотя он и не знал об этом ничего. Halvaantuneena. Когда был парализован. Hän ei voinut edes pyytää apua. Но он даже не мог просить помощи. Jumala laittoi vaan uskovien sydämeen. Бог просто положил в сердце его. И там были верующие, которые жалели и молились за него. Хотя Сеппо сразу не пошел следовать за Господом. Но когда он исцелился, он все равно пошел за ним. Слава Господу! Kunnia Herra. И Бог только терпеливый Бог. Ja se mitä tuli tästä perunan nostosta vielä. И когда мы рассказывали о картофеле. Tähän muistat, että meidän toinen tulkki ei voinut tulla, kun hän silloin viime vuonna oli siellä perunoita nostosta. Я помню, что другая переводчица, она не приехала, когда картофель копали там. Ja kuitenkin paljon perunoita jäi maahan. И еще много картофеля осталось в земле. Kun ei ollut tarpeeksi näitä perunan nostajia. Потому что не было достаточно тех, которые копали бы. Siis työmiehiä oli ihan vähän. Слишком много было работников. Iankaikiset sielut и вечные души arvokkaampia kuin perunat.
Они ценнее, чем картофель. Jos ei kukaan niitä poimi, и если никто не будет собирать, niin ne jää silloin поймematta. То они останутся тогда. Ja tulee myrsky ja pakkaset ja muut. И потом наступит ураган и мороз, и они погибнут. Niin kuin meillä on siellä Suomessa sellainen laulu. И у нас есть в Финляндии такая песня. Siellä sanotaan, että vainiot jo vaalenevat. И там говорится, miten? Vainiot, viljavainiot vaalenevat. Что эти земля, ну, куча урожая, они всегда светлеют. Ja elon aika on jo nyt. И время жизни уже теперь. Myrsky, tuulet tuhkailevat. И когда наступит сильный ураган и ветер. Tähkä täysin kypsynyt. И эти, которые колосся уже созрели. Se savella on tällainen. Там такая мелодия. Vainiot jo vaalenevat, elon aika on jo nyt. Slava Gospodu! Nyt jos ei kukaan mene ja leikkaa viljaa. И теперь, если никто не пойдет и не будет жать там. Sinne menee ja jää sitten. Там все останется в земле. Näin on ihan kaikisten sielujen kanssa. И так же с этими душами получится. Herra tarvitsee jokaista. Господь нуждается в каждом. Mutta nyt me kysymme. И теперь я прошу. Onko täällä sellaisia ihmisiä? Есть ли здесь такие в зале? Jotka eivät vielä lähteneet kaidalle tielle. Которые еще не наступили на узкую тропинку. Jotka eivät vielä Jumalan yhteydessä. Которые не живут еще с Богом. Niin nyt. То теперь. Tämä on Jumalan sana. Это есть Божье слово. Tämä ei ole minun sana. Это не мои слова. Nyt on pelastuksessa. Теперь день спасения. Nyt. Теперь. Nyt on otollinen aika. Теперь время принятия. Nyt Herra tahtoo pelastaa. Теперь Господь желает спасти. Nyt on otollinen aika. Теперь время принятия. Jos täällä on jo. И если есть такие. Jotka haluaa pelastua. Которые хотят спастись. Ottaa vastaan Herran Jeesus. И принять Господа Иисуса в сердце свое. Niin me rukoilemme sinun puolesta. Мы будем молиться за тебя. Täällä lavalla. Здесь на сцене. Slava Gospodu! Kunnia Herralle. Mä haluankin kysyä, kuinka monen puolesta on aikoinaan rukoiltu täällä lavalla? Я хочу спросить, поднять руки те, за кого уже молились здесь на сцене. Slava Gospodu! Näin moni. Kunnia Herralle. Так много. Kiitos Herra. Спасибо Господу. Ja sinä sinunkin puolesta vain rukoilla. То мы будем молиться и за тебя сегодня. Jos sinä haluat. Если ты желаешь. Tulla Jumalan yhteen. Выйти, идти к Богу. Eli nousi sieltä penkistä. Или встань со своего места. Kävele tänne lavalle. И ходи сюда на сцену. Niin me täällä rukoilemme sinua. Здесь мы будем молиться за тебя. Sen tähden täällä julkisesti. Поэтому здесь. Koska Jeesus, перед народом. Koska Jeesus Kristus sanoo. Так как Иисус умер на кресте. Joka tunnustaa minut ihmisten edessä. Иисус сказал, кто признает меня. Pohkea. И поэтому будь смелый. Ja nouse nyt sieltä penkistä. Встань со своего места. Ja tule tänne lavalle. Иди сюда на сцену. Slava Gospodu. Halleluja. Halleluja. Slava Jeesus. Onko muita? Если другие еще. Onko muita vielä? Если другие. Vai onko kaikki pelastuneet? Или все спасенные уже. Mä haluan vielä nähdä, kuinka moni täällä on uskossa siis. И я хочу поднимите руки, кто в этом зале верующий. Nosta kätesi ylös, jos sinä olet pelastunut. Подними руки, если ты спасенный уже. Руси, которые никогда работают. Kaikki, jotka on pelastuneet, nostakaa kädet ylös. Все, которые спасенные, поднимите руки. Kiitos Jumalalle. Спасибо Богу. Слава Господу. Kunnia Herra. Halleluja. Halleluja. Sieltähän se Matti myöhäinen saapui. И Matti позднее пришел тоже на собрание. Suomalainen sanonta sopii hyvin tähän tilanteeseen. Sehän on nimensä Matti. No, хорошо. Finska slovo как раз подходит, Matti поздний. Mä huomannut äsken, että kaikki olisi täällä ollut uskollinen, mutta oliko vielä joku? Я заметил вроде, что все верующие здесь, но есть ли еще такие, которые... Huomasitko sinä ketään vielä, joka ei ollut vielä pelastunut? Ну, может, я не заметил тех, которые еще не спасенные. No, хорошо. Taivaatta, enkelit iloitsee yhdestä ihmisestä. Ангелы веселятся и от одного человека. Jos enkelit iloitsevat, если ангелы радуются, silloin meidänkin on syytä iloita. Тогда и нам надо радоваться. Ja iloita.
И радуйтесь. Vieläkin minä sanon iloitkaa. И я еще скажу, веселитесь и радуйтесь. Радуйтесь. Ило Herrassa on teidän väkevyyttä. Потому что это сила. Jos yksi vanhemmista Vadim tulee tänne. Если Вадим выйдет и будет молиться здесь. Сестра, брат. Me rukoilemme syntisen rukouksen, me rukoilemme, että saa pieniä lahjoja. Me rukoilemme, että saa pieniä lahjoja. Все прочитал уже в Библии место, где говорится, что вы должны своим ртом, своим языком говорить, Господи. Я вам буду как бы подсказывать, говорить, молить грешника, а вы будете повторять за вами. Вы получится, что вы своими языком говорите. Повторяйте за мной. Отец Небесный, прими меня во имя Иисуса Христа. Твое слово говорит, вся, кто призовет имя Господне, спасется. Я верю в это. Я верю, что Иисус Христос, Сын Божий, что Он умер за и воскрес для моего оправдания. Я исповедую Его сейчас своим Господом и Спасителем. Благодарю Тебя. Mitä ikinä te anotte? Получишь то, что желаешь. Isäntä. И просишь Отца. Minun nimessäni. Во имя Мое. Slava Господу. Ja me pyydämme Isäntä. И мы просим Отца. Herran Jeesuksen Kristuksen nimessä. Во имя Господа Иисуса Христа. Että Hän vastaa jokaisen ensin. Чтобы Он ответил на все просьбы. Ja me uskomme. И мы верим. Me uskomme, että Jumala kuulee. И мы верим, что Бог услышит. Koska me tuomme nämä rukoukset. Так как мы приносим эти молитвы Herran Jeesuksen Kristuksen во имя Иисуса Христа, emme omien tekojen kautta, и не через себя, vaan Jeesuksen voiton Golgatan työn kautta, а через победу Иисуса Христа на Голгофском кресте. Tässä on Suomesta polvisarkunnan. И здесь есть из Финляндии, кто болят коленки. Sitten on silmäleikkaus epäonnistui. И здесь не получилась операция на глаза. Ja selkäsärky Jeesuksen. И перелом спины. Slava Господу. Tässä on halvaton lapsen puolesta. И там парализованный ребенок. Ja sitten on taas teillä näitä salaisia nyrkkejä. И теперь у вас есть такие тайные кулечки здесь положены. Joskus kaikenlaista Herra. Я иногда смотрю, что там положено, но они тайно завернуты. Jotain пеемельтää. Что-то мягкое здесь есть. И здесь очень много одежды и салфеток. Здесь какое-то большое что-то такое есть. А, тут много шарфов и чего-то, и платки головные. Это много здесь. И кто-то желает много чудес. Спасибо Богу. Yeah.
А это что тут такое? Эй, посмотрите, ой, тут тоже мягкое вроде. Я не кирья, не да, какое-то еще письмо внутри там есть. Ei paljasta tätä kaikkea. Я не буду говорить, что там есть. Taas me näemme, että ihmiset uskoo. И мы верим, что люди верят. Jumala voi vastata monenlaista, monenlaista. И Бог ответит на все это. Niin kuin lapset uskoo. И мы так верим, как верят дети. Слава Господу. Слава Господу. Ja me uskomme. No мы верим. И nyt me rukoilemme yhdessä. И теперь мы все будем вместе молиться. No, ojentakaa, käänne. Протянем руки свои. Näiden rukouspyyntöjen puolteen. За все эти просьбы, которые положены здесь. Аллилуйя. Аллилуйя. Ja nyt me yhdessä rukoilemme. Аллилуйя. И все мы вместе будем молиться. Isä. Отец. Herran Jeesuksen Kristuksen nimessä. Во имя Господа Иисуса Христа. Me pyydämme sinulta nyt. Мы просим у тебя теперь. Vastaa jokaiseen. Ответь на все. Ja anna sama usko. И дай такую же веру. Ja sama voitelu. И такую же помазание, такое же помазание. Mikä oli Paavalin hikiliinoksi. Как было у Павла. Että kun ne laitettiin sairasten päälle. И когда эти салфетки ложили на голову больных. Niin taudit lähtivät heistä. Все болезни вон. Ja pahat henget pakenivat pois. И все проклятия избегали. Herran Jeesuksen nimessä. Во имя Господа Иисуса Христа. Sama usko. И такую же веру. Sama voima. И такую же силу. Аллилуйя. Аллилуйя. Аллилуйя, кидос, Аллилуйя. Спасибо, живой Бог. Господь, спасибо тебе за чудеса. Спасибо, что ты помазаешь эти все салфетки. Аллилуйя, Аллилуйя. Аллилуйя, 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 Аллилуйя. Аминь. Сегодня большое благословение, сразу почувствовалось это. Когда все молятся, это чувствуется. Слава Господу! Аминь! Ehkä teillä olisi ollut jotain itse esirukouspyyntöjä. Если у вас есть какие-то еще темы для молитвы. Tai omia asioita. Или какие-то свои дела. Viedään ne nyt kaikki. То теперь мы все их поставим, все вместе перед Господом. Jos sinä nyt haluat viedä Jumalan jonkun oman asiasi. Если ты хочешь представить перед ним что-то свое. Koskien sitten terveyttä. Пусть это касается здоровья. Haetaan ne sitten, kun ollaan rukouksessa. Потом заберете после того, как помолимся и закончится собрание. Хорошо. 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 Eli jos sinulla on jotain asiaa. Если у тебя есть какие-то дела свои. Mehän palvelemme elävää. То мы служим живому Богу. Niin tuo se asia näin sitten käden nostaa. Ты можешь поставить это в руку свою и представить перед Богом. Koska Jumala näkee sinun kätesi. Потому что Бог увидит твою руку. Ja hän tietää sinun rukouspyynnösi. И он знает твою просьбу. Ja me rukoilemme, että Jumala vastaa. Мы будем молиться, что Бог ответит нам. Koska hän on elämän Jumala. Jos me nostaa kaikki ylös rukoilemme. Все встанем вместе. Kiitos Herra Jeesus. Спасибо Господу Иисусу. Että sinä omalla merelläsi avannut meille taivaan. Что ты своей кровью омыл всё. Elävä Jumala. И живой Бог. Sinäpä kaikki tiedät ja kaikki näet. Ты всё знаешь и всё видишь. Sinä Isä näet jokaisen ihmisen. Ты Отец видишь каждого человека здесь. Isä näet heidän kätensä. Отец, ты видишь руки их. Ja näet ne kaikki asiat. И ты всё видишь. Mitä on tuotu sinun näkeen. Всё, что представлено перед тобой. Sinä näet nämä kaikki. Ты всё видишь, это Отец. Me nyt käännymme sinun puoleesi. И мы поворачиваемся в твою сторону, Отец. Me teemme sen Jeesuksen Kristuksen nimessä. И мы это делаем всё во имя Иисуса. Ja pyydämme. И просим тебя. Anna apu jokaiselle. Дай помощь каждому. Anna jokaiselle vastaus. И ответь каждому. Elävä Jumala. Живой Бог. Me kiitämme sinua. Мы благодарим тебя. Ja hajautukoon sinun vihollisesi. И пусть все враги его. Jokaisen elämästä. И жизни каждого. Jokaisen kodista. Из дома каждого. Tässä salissa. Здесь, в этом зале. Herra Jeesuksen Kristuksen. Господь, во имя Иисуса. Halleluja. Аллилуйя. Praise the Lord.
halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, elävä Jumala, halleluja. Se voi voi. Slaava, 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 slaava. Slaava, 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 glory, Jumala, praise the healing, Jumala, halleluja. Halleluja, glory, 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 halleluja. Halleluja, uskakata nekava maje hengi vainia. Haikin minä on vala keeni kuvaille. Vahentin ikkuna mä vale. Mä olin kavalitin kuvaakin. Kavali ei kyllä vapa paljene. Nava mä jäli kuva vaikin. Kavali lava kiinni mä vama jä. Katso aikaa hyvin vähän. Посмотри, времени осталось очень мало. Ja minä tulen. И я приду. Ja minä maksan palkan. И я заплачу тебе зарплату. Kuulekin hänen tekojensa mukaan. И каждому по делам своим. Ja minä tahdon. И мое желание. Että jokainen minun lapsi. Каждый из моих детей. Palvelisi minua. Они служили бы мне. Ja veisi evankeliumia. И распространяли Евангелию. Niille, jotka eivät ole kuulleet. Для тех, которые никогда еще не слышали. Rakkaani. Любимые. Se on annettu jokaiselle. Это дано для каждого. Se ei ole vain saarnaajien tehtävä. И это не только дело проповедников. Vaan se on sinun tehtäväsi. Это твоя задача. Muista. И помни. Minä autan sinua. Я буду помогать тебе. Minä olen sinun suusi apuna. Я твой род и всегда помощник твой. Ja minä siunaan ne sanat. И я буду благословлять эти слова. Ja sinä kannat hedelmää iankaikkisen elämän. И ты будешь носить плод вечной жизни. Sen tähden. И поэтому. Nouse. Встань. Mene. Иди. Ja kerro. И рассказывай. Ja sinä saat kokea. И ты почувствуешь. Että minä Herra siunaan sinua. Да я Господь и благословляю тебя. Että minun voimani on sinun kanssasi. Что моя сила всегда с тобой. Ole rohkea. И будь смелым. Älä arkaile. Не бойся. Vaan nouse. А встань. Ja mene. Иди. Uusi katrama katrami kallabashi di karama iso katrama katrami. Slava Gospodu, halleluja. Kunnia Herralle, halleluja. Sanit is pasalusta. Uusi katrama katrami kallabashi di karama iso katrama katrami iso katrama. Ja meillä on sitten huomenna täällä. И завтра у нас будет. Kello 12. 12 часов. Muistakaa siirtää sitten kello. И помните, надо подвинуть часы. Koska siirretään? Se on nyt, ainakin Suomessa meillä siirretään nyt ensi yönä. Ahaa, no sitten menen on kuulun taas. Aa. En minä, jos on toiset kuulun. Onkos teillä täällä Venäjällä? Завтра будут переводить час. No niin. Кто слышал, будут завтра переводить часы. Но куда на шире там пьет? Слава Господу! Шире там пьет. Шире там пьет. Слава Господу! Скульня Герда. Мы лаветаем вверх пари лаула. Еще споем. Песню или две. И потом, если есть такие желающие, которые за кого молиться, за здоровье или еще, мы будем молиться здесь на сцене. Слава Господу! Sitten meillä on se uhri arkku siellä perällä, että kuka haluaa antaa Herralle. Tämä jäsi. Me ei kolehtia kaneita, mutta siellä voi vapaaehtoisesti laittaa. Slava Gospodu. Tässä on myös kristillistä rakkautta. Sano näin, tässä on myös kristillistä rakkautta. Любовь христовская, любовь. Slava Gospodu. Herra, пусть Бог благословит вас. Слава Господу. Идёт сюда. Хор. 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 Ja kuka sitten rakastaa tuolla?
musiikki, niin huomenna kello 12. И если кто любит музыку, то завтра 12 часов концерт. Ja tuo joku sellainen muka, joka ei vielä tiedä. И принеси собой того, кто еще не знает Бога. Sanotaan, että huomenna. Hei, tänään. Сегодня. Me rukoilemme. Мы будем молиться. Kello 7. 7 часов. Siellä tulevassa kirkossa. Там в церкви, будущей церкви. Kuka nyt haluaa tulla sinne rukoilemaan. И если кто-то желает, там могут подъехать. Tervetuloa sitten 7. 7 часов. Сербия. Да, Сербия.
Твоего. Аллилуйя! Тебе славы скажет, я силен, сильный скажет, я богат. Благодаря Тебе, что Бог нам дал. Thank you.
Pekka Luki Paroni Nikolainen kirjasta ensimmäisen rukouskokouksen. Paroni Nikolainen, ensimmäinen rukouskokous. Slava Gospodiu, halleluja. Että Jumala näkee niin kuin vuosien läpi, että ihminen näkee vain tähän. Slava Isu. Tässä historiallinen ensimmäinen rukouskokous alkoi 25. syyskuuta 1993. Slava Gospodiu. Stessa. Nyt otetaan kuvia. Stessa, kaverilla. Kiva. Oot kuvassa. Kiva, kun olitte.